Здорово, братва! Если вы, как и я, видели анонс королевской битвы, значит началась наша дорога к самому крутому событию года – Руслмания. И в честь этого знаменательного момента я, как рестлинг-блогер, решил поделиться с вами базой по шоу «Королевская битва». Тут будет все, чему мы можем порадоваться, чего ожидать и почему это так важно для всей нашей рестлинг-комьюнити. Готовы к взрыву эмоций и невероятным поворотам? Давайте разбираться в этом вместе. На шоу «Королевская битва» всегда хочется насладиться зрелищем в компании друзей. Почему бы не добавить вечеринки немного зажигательных закусок, типа горячих крылышек и хрустящих чипсов с сырным соусом? А чтобы ощущение было полным, не забудьте про классику, прохладные газировки или пару бутылочек пива для полного погружения в атмосферу шоу. Давайте поддержим этот канал, поставьте лайк под видео и подписывайтесь, чтобы не пропустить новые обзоры и интересный контент. Это как поддержать рестлинг-братство и быть в курсе всех важных событий в мире рестлинга. Это база. Королевская битва – это как веселая смесь приключения и спортивной драмы. Его основное отличие от других шоу в рестлинге – это основной матч, где 30 рестлеров, или иногда другое число, борются за право стать главным претендентом на чемпионский титул на Руслмании. Это как отборочный этап для главного события, такой начальный удар перед самым главным рестлинг-праздником – Руслмания. Преимущество королевской битвы? Во-первых, это нечто особенное в мире рестлинга. Каждые несколько минут выходит рестлер, и это создает невероятное напряжение и волнение. Ведь ты никогда не знаешь, кто будет следующим – новичок из NXT, приглашенный гость или ветеран рестлинга. Это база. Напряжение и неожиданность. Это событие всегда полно волнения и неожиданных поворотов. В 2020 году Дрю Макентайр стал победителем королевской битвы, что никто не ожидал, и затем выиграл титул на Руслманию. База. Возвращение легенд. Королевская битва часто приносит возвращение знаменитых рестлеров. Когда Эдж вернулся в 2020 году после долгого отсутствия из-за травмы, это стало крупным сюжетным моментом и радостью для фанатов. Это база. Создание новых сюжетов. Не обязательно побеждать на королевской битве, чтобы получить новые возможности для сюжетов и матчей. Примером этого может послужить история противостояния Рикошета и Логана Пола, которая как раз оттуда и началась. База. Спортивный характер. Матч «Королевская битва» требует стратегии и выносливости участников, что создает захватывающую динамику. Рестлеры должны умело использовать каждую возможность выбросить соперников за веревки. Но есть вариант избежать выбивания, когда кидают за канаты, необходимо встать на руки, затем встать на железные ступеньки, что в углу, и уже на ринге, и можно продолжать борьбу. Еще это шоу – это не только спорт, но и способ создания захватывающих сюжетов и развития историй, что делает его настоящим праздником для фанатов. Изволь, братва, расписать интересные факты о королевской битве. База. Изначально, то есть с королевской битвы 1988 года, не было возможности розыгрыша матча за мировое чемпионство на Руслмании. Данный приз начал разыгрываться с королевской битвы 1993 года. База. На второй королевской битве, то есть 1989 года, Тед Дибиаси-старший вышел под 30-й номер, тот банально его купил за деньги, пока остальные получали места с помощью жеребьевки. Через год на шоу от коррупции избавились, а Дибиаси вышел под первым номером. Это база. На королевской битве 1994 года Брэд Харт и Лекс Люгер последними одновременно выкинули друг друга через канат, судьи не могли разобраться с победителем. Поэтому рефери признали победителем обоих соперников, а матчи за мировое чемпионство на Руслмании происходили по очереди.
Это база. Рекорд за самое долгое пребывание на ринге неоднократно менялся. Находились люди, которые разрушали устоявший рекорд своим долгим присутствием на ринге. На данный момент рекорд побил интерконтинентальный чемпион мира Гюнтер, простояв 1 час 11 минут на Королевской битве 23 года. Это база. За все битвы короля огромная красная машина Кейн успел выкинуть через верхний канат 45 противников. Это база. На Королевской битве 98 года Мик Фоли смог выделиться, когда на ринг сначала вышел Кактус Джек, затем Мэнкайнд и напоследок Дуд Лав. Было бы круто, если бы после этого сам настоящий Мик Фоли вышел. A few moments later. 3 days later. Это база. Королевская битва 92 и 2016 года выделились за счет розыгрыша мирового титула на ринге. В первом случае титул чемпиона WWF был вакантным, а в последнем чемпионом WWE в тяжелом весе был Роман Рейнс. База. За 35 лет существования данной битвы большинство победителей сумели в будущем повторить успех, такие как Халк Хоган, Шон Майклс, Джон Сина, Рэнди Ортон, Батиста, Трипл Эйч, Эдж и Брок Леснар. А Стив Остин вообще 3 раза королевские битвы выигрывал. Это база. То, что объединяет Королевскую битву с Руслманией, это их значимость. Королевская битва – это как вводное представление, предвкушение всего того, что произойдет на Руслмании. Оба события создают запоминающиеся моменты, определяют будущие сюжеты и привлекают внимание как постоянных, так и новых поклонников рестлинга. Ну что, братва, Королевская битва, как всегда, оставит нас в абсолютном восторге. Это будет настоящий ковер впечатлений, возвращение, взрывные моменты и, конечно же, рестлинг на высшем уровне. Давайте запомним этот эпический вечер и готовимся к тому, чтобы весь этот шум перенести на Руслманию. Не теряйте связь, потому что в рестлинге впереди еще много важных моментов. По скриптум. Дима, ты думал, что ты единственный, кто может выходить на эту арену и поднимать пыль? Не забывай, здесь есть еще один игрок, готовый принять вызов. Твои видосы реже и короче. Да, Дима. Ты можешь смотреть на меня, как на дурака, или можешь увидеть во мне человека, который готов поднять планку и показать, что истинное противостояние только начинается. Это вызов тебе, Дима. Выходи на ринг и докажи, что можешь соперничать с лучшими, как настоящий чемпион. Мы оба знаем, что у тебя в кармане не меньше таланта, чем у меня, Оскара и Йо. Почему бы не показать зрителям, что у нас в кармане? Пусть наш контент говорит за нас. Пусть он будет мощным, как удары на ринге. Давай устроим битву, которая взорвет интернет, которая заставит каждого забыть обо всем остальном. Ты готов встать на мой путь, Wrestling-фан? Готов ли ты поднять этот вызов? Я жду тебя на поле битвы. Покажи всем, кто ты есть на самом деле. Подними этот вызов и докажи, что можешь быть больше, чем просто обычный контент.